Добрый день, уважаемые коллеги, студенты. Меня зовут Алла Ивановна Зарянкина, я заведующая кафедрой педиатрии. Сегодня мы с вами обсудим вопрос кашля у детей. Кашель– это одна из, наверное, самых частых проблем, с которой обращаются особенно дети к педиатру, к врачу общей практики. Вы видите статистику, которая говорит о том, что очень большое количество безрецептурных противокашлевых препаратов или мукоактивных препаратов, на которые уходит очень много денег, это очень много обращений. Это действительно проблема, и родители зачастую эта проблема волнует досконально, постоянно, и они практически каждый день обращаются к врачу, потому что их ребенок кашляет. Что такое кашель? Если говорить в целом, то это защитный механизм очищения бронхов и трахеи, то есть бронхиального дерева. Это рефлекс, да, по сути это рефлекс. Внезапный взрывной выдох, направленный на освобождение дыхательных путей. Это действительно так, хотя мы с вами знаем, что далеко не всегда кашель – это проблема только органов дыхания. Кашель имеет рефлекторный механизм. Он имеет рецепторы, дугу рефлекторную, да, которая посылает импульс с периферии в кашлевой центр, и кашлевой центр уже регулирует этот процесс, обеспечивая кашель, очищение дыхательных путей. Я уже сказала о том, что далеко не всегда только органы дыхания имеют прямое отношение к развитию кашля. Дело в том, что рецепторы, которые воспринимают всевозможные раздражения и рефлекторно поступают импульсы в кашлевой центр, находятся не только в органах дыхания. Это и наружный слуховой проход, это эвстахиевая труба, это плевра, перикард, диафрагма, дистальная часть пищевода и желудка. Поэтому достаточно много у нас проблем, которые могут сопровождаться кашлем. Кашлевые рецепторы тоже самые разнообразные. Одни воспринимают высокую, низкую температуру, другие воспринимают механические, химические, термические раздражители, третьи какие-то воспалительные процессы, которые происходят у нас в организме. Да, есть те, которые изменяются, например, в ответ на механические раздражения. Поэтому все эти рецепторы активны, они работают, каждый отвечает за себя, но основную роль играют провоспалительные медиаторы. И это брадикинин, это гистамин и это опиоиды. То есть это те провоспалительные медиаторы, которые отвечают за формирование кашля, как у ребенка, так и у взрослого. Кашлевой рефлекс выделяется физиологически и патологически. Дети первых месяцев жизни вообще не кашляют, здоровые дети прежде всего. И даже больные дети, они очищают дыхательные пути, чихая. Почему? Потому что еще не сформирован кашлевой рефлекс. И если ребенок в этом возрасте кашляет, то это явно какая-то серьезная патология. Что такое физиологический кашель? Это нормальное явление повседневной жизни человека. У нас постоянно идет очищение бронхиального дерева, у нас постоянно работает мукоцилиарный клиренс. И, соответственно, в какие-то моменты могут накапливаться мокрота, которая требует своего физиологического выведения. Чем характеризуется физиологический кашель? Это кратковременный, непостоянный, не нарушает образ жизни. Как правило, он даже остается незамеченным, слабый, неинтенсивный, он не провоцируется чем-то, в спокойном состоянии его практически нет. И в норме дети и взрослые, собственно говоря, могут кашлять 10 раз, а профессор Таточенко, известный пульмонолог российский, говорит о том, что здоровый ребенок может кашлять даже до 20 раз в сутки. И особенно это характерно для маленьких детей. Посмотрите, ребенок грудного возраста, это ребенок первого года жизни. Он учится кушать энтерально, он учится кушать твердой пищей. И вот может быть такая ситуация, когда во время кормления пища попадает в то, что называется, не в то горло. Когда ребенок плачет, это может провоцировать кашель. Это может быть во время прорезывания зубов, потому что много выделяются слюны. А еще это может быть просто позерство, когда особенно дети, но это чаще все-таки немножко постарше, это год, 2, 3, вот они, например, болели, а, соответственно, когда дети болеют, то их все любят, жалеют, и вот они выздоровели, да, и все, детский сад, вперед и так далее, никакого, неправильно я говорю, никакого, в общем, внимания меньше становится, и они подходят, смотрят тебе в лицо и кашляют. Он болен?
его нужно пожалеть, его нужно полюбить. Мы с вами сказали о том, что физиологический кашлевой рефлекс формируется к концу 3-го месяца. Поэтому дети первых 3 месяцев чихают и тем самым чистят слизистые дыхательных путей. Если они вдруг кашляют, то это нужно, конечно, обязательно исключить какую-то врожденную патологию. Патологический кашель. Патологический кашель – это заболевания, это проблемы, которые приводят к появлению кашля. И несмотря на то, что существует очень большое количество причин, вы видите, 53 причины кашля описывают ученые, но как-то чаще всего мы все-таки ассоциируем кашель с патологией органов дыхания. Как классифицируется кашель? По интенсивности – сильный, легкий, покашливание, по продолжительности – периодический и постоянный, по характеру – сухой или с выделением мокроты. По длительности острый до 3 недель, подострый 3-8 недель, хронический больше 8 недель. На сегодняшний день введен еще один термин понятия – постинфекционный. Постинфекционный кашель – это кашель после перенесенной острой респираторной инфекции. Это продуктивный кашель, который очень часто возникает после сна, возникает после какой-то физической активности, но он постоянно с каждым днем уменьшается. И этот кашель постинфекционный может сохраняться до 8 недель, то есть до 2 месяцев, если исключен любой другой диагноз. Зарубежные ученые, они не согласны с тем, что есть затяжной кашель у детей, и они считают, что хронический кашель у детей – это уже больше 4 недель. То есть у них есть острый кашель до 4 недель, и хронический кашель – это если он сохраняется больше месяца, больше 4 недель. Но нужно сказать, что причины затяжного и хронического кашля, они очень близки. Поэтому, наверное, есть какое-то разумное зерно, и нет необходимости еще выделять затяжной кашель. В своей практике, педиатрической практике, все-таки чаще всего мы сталкиваемся с острым кашлем, и проблема – это проблема острой респираторно-вирусной инфекции. То есть острый кашель – это ОРВИ, либо это ОРИ, да, то есть вирусные или бактериальные инфекции, либо атипичная флора, и поражение любого отдела дыхательных путей. Верхние дыхательные пути, нижние дыхательные пути, синуситы. Аспирация народного тела – это если она не попала в более нижележащие дыхательные пути, потому что если это инородное тело, так скажем, проскочило голосовую щель, то тогда это уже будет со временем формироваться хронический кашель. Либо это вот вдыхание каких-то раздражающих веществ. И когда стоит вопрос острого кашля, то каких-то глубоких исследований, если не стоит вопрос пневмонии, не требуется. Затяжной кашель – это до 8 недель. Постинфекционный, мы его с вами уже обсудили. Постназальный затек. И в этом плане нам, конечно, должен помочь лор-врач. Чаще всего это кашель появляется по утрам, вечерам, когда укладывают спать, либо поднимается ребенок с постели. Есть кашель при специфических инфекциях. Он также характерен и для хронического кашля, микоплазма, хламидии, гастроэзофагеальный рефлюкс, аспирация инородного тела, бронхиальная астма, аскаридоз, другие глистные инвазии, хроническая сердечная недостаточность. Причины затяжного и хронического кашля. Я взяла тоже это у наших зарубежных коллег, которые, собственно говоря, говорят о том, что в разные возрастные периоды значение тех или иных причин в детском возрасте может быть разным. Грудной возраст. На первом месте стоит врожденный порог развития органов дыхания, в том числе трахеозофагеальная фистула. Это могут быть неврологические нарушения, это может быть хламидийная инфекция, и в данной ситуации это хламидия трахоматис, это может быть коклюш. Как правило, это дети 3-4 месяцев жизни, да, и, собственно говоря, немножко старшие, дошкольники. На первый план выходит инородное тело. Дети познают жизнь, мир, да, пробуя не только, вернее, ощущая не только руками, но и пробуя на вкус. Это постинфекционный кашель, потому что начинают ходить в организованные коллективы, начинают болеть. Затяжной бактериальный бронхит, микоплазменная инфекция, коклюш, бронхиальная астма, муковисцидоз, ну и действие полютантов, пассивное курение. Школьники, бронхиальная астма, постинфекционный кашель, микоплазменная инфекция, затяжной бактериальный бронхит, полютанты, пассивное курение, коклюш, активное курение. И вы видите, у школьников зачастую
частой проблемой является психогенный кашель, о чем мы тоже должны с вами помнить. Психогенный кашель не бывает ночью, он всегда только сухой и зачастую тогда, когда ребенок находится в обществе, в коллективе. Что говорит британское торакальное общество в своих рекомендациях по диагностике и лечению кашля у детей? Он говорит о том, что 3 большие причины хронического кашля у взрослых – это ГЭР, это синдром постназального затека, кашлевой вариант бронхиальной астмы. У детей нет достоверных данных, чтобы включать эти 3 большие причины в основные причины. То есть не выделяют, что это самое главное, и в отношении именно этих причин должен идти диагностический поиск. Есть еще один синдром кашлевой гиперчувствительности. Это бывает тоже после перенесенной вирусной инфекции. То есть тогда, когда возникает какой-то дискомфорт в горле, за грудиной, патогенез его не ясен. Хотя описано больше у взрослых, но мы видим такой клинический симптом даже при смене, например, температуры, на улицу выходит кашель, да, ребенок либо с улицы приходит кашель, то есть повышенная чувствительность, которая и раздражает вот всевозможные, так скажем, рецепторы, кстати, ингибиторы АПФ сюда же относятся, и возникает кашель. Руководство по кашлю британского торакального общества, оно предлагает вот такую таблицу для того, чтобы изначально спрашивая, собирая анамнез у пациентов, можно сделать какое-то предположение, в каком русле нужно работать. Если у нас есть катар верхних дыхательных путей, то, конечно, это ОРВИ, простуда. Если есть синдром Крупа, то есть тонизирующий ларинготрахеит, то, соответственно, мы с вами знаем, что это чаще всего вирусная инфекция. Обструкция нижних дыхательных путей, диагностика пневмонии, бронхиолита, астмы. Внезапное начало и приступ удушья, инородное тело. Если у нас есть сезонный кашель и связывают с какой-то времени года, цветением, вот это покашливание, как будто прочищение горла, нам нужно исключать аллергические проблемы. А если мы с вами видим еще и нарушение роста и развития, признаки хронической гипоксии, то это мы должны исключать либо врожденную патологию, либо хронические неспецифические заболевания органов дыхания. Дифференциальная диагностика хронического затяжного кашля у детей. Пациент приходит с жалобами на кашель. Мы говорим про хронический и затяжной, то есть если ребенок кашляет больше 3 недель, больше месяца. Обязательно, помимо анамнеза, рентгенограмма органов грудной клетки и детям старше 5 лет определение функции внешнего дыхания. Если мы с вами находим какие-то проблемы, соответственно, мы движемся в эту сторону и обследуем углубленно, назначаем лечение. Если мы не находим все чисто, рентгенограмма, функция внешнего дыхания, то в зависимости от того, какой это кашель, влажный или сухой кашель. Если кашель влажный, то вообще на сегодняшний день первое заболевание, которое относится к сопровождается хроническим кашлем, это затяжной бактериальный бронхит. Я постараюсь сделать запись по поводу затяжного бактериального бронхита. Так вот, это та проблема, которая требует антибактериальной терапии. То есть мы сеем мокроту, и мы видим, она может быть положительная, может быть отрицательная, причем при затяжном бактериальном бронхите возбудители наши обычные, типичные, но они требуют длительной антибактериальной терапии. Это будет 2 недели наших стартовых обычных бета-лактамных антибиотиков. Если кашель исчезает, не рецидивирует, то проблема у нас исчерпана. Если кашель сохраняет, то это продолжаем обследовать вплоть до бронхоскопии. Если сухой кашель, то мы исключаем прежде всего действие полютантов, предшествующую инфекцию. Если это все постепенно уходит, значит наблюдаем. Если кашель персистирует и сохраняется, то ингаляционно глюкокортикостероидно 1-2 месяца. Если на этом фоне уходит, мы уже проводим диагностику, в том числе с бронхиальной астмой, да, то углубленное обследование, да, в том числе по бронхиальной астме. Если все у нас нормально, проблем у нас нет. Лечение. Из вышеизложенного мы с вами говорили о том, что кашель далеко не всегда это патология органов дыхания. Поэтому задача наша тщательно собрать анамнез для того, чтобы определить
Что это за кашель? Как долго кашель? Какая причина может быть кашля? Какой секрет? Да, какие проводились исследования, а потом решать вопрос уже об углубленном обследовании и лечении кашля. Почему? Потому что если это хронический кашель, затяжной кашель, то чаще всего это не ОРВИ, и, как правило, это тот кашель, который не требует мукоактивных препаратов. Например, бронхиальная астма, ингаляционные кортикостероиды, антилейкотриеновые препараты, да, носоглоточный затек. Это и гистамины, и кортикостероиды, психогенный кашель, это психотерапия, аллергический кашель, это лечение, соответственно, тех заболеваний, кашель, проявлением которых является. При атипичных инфекциях это макролидные антибиотики, при гастроэзофагиальной рефлюксной болезни это лечение желудочно-кишечного тракта. Опыт, практика и литература говорит о том, что кашель у детей в 90% случаев, как правило, заканчивается. И необходимость назначения мукоактивных препаратов, оно возникает тогда, когда этот кашель нарушает самочувствие и состояние ребенка. То есть тогда, когда он мешает ему жить, когда нет эффективного дренажа. У нас есть много разных классификаций мукоактивных препаратов. Вот одна из них – отхаркивающие, муколитики, комбинированные препараты. Европейцы отхаркивающих препаратов якобы не признают, но они их внесли в группу мукоактивных препаратов. Мукоактивные препараты – это те препараты, которые действуют на мукоцилиарный клиренс, состав бронхиального секрета. Значит, мы с вами знаем о том, что есть препараты, которые влияют на гель, слой бронхиального секрета, это муколитики, мукорегуляторы, мукокинетики. Препараты, которые стимулируют мукоцилиарный клиренс, это мукокинетики, это бета-адреномиметики. И препараты, влияющие на золь, слой бронхиального секрета, это экспекторанты. То есть те, которые вводят, да, жидкую часть и тем самым способствуют облегчению дренажа. Муколитики – это ацетилцистеин и дарназа. Но дарназа, она в повседневной нашей, прям повседневной практике не применяется. Это только серьезное заболевание, типа муковисцидоза. Мукокинетики прямого действия бета-2-адреномиметики, непрямого действия это бромгексин, амброксол. Но если учитывать, что амброксол это метаболит бромгексина, то мы не рекомендуем в детской практике использовать бромгексин. И мукорегуляторы это карбоцистеин, М-холиноблокаторы, ингаляционные глюкокортикостероиды это макролидные антибиотики. Какой алгоритм выбора препарата при влажном кашле? Если ребенок кашляет долго, мы должны помочь улучшить мукоцилиарный клиренс. И подбор препарата мукоактивного будет зависеть от того, сколько мокроты, от того, насколько она густая. Если количество мокроты небольшое, то предпочтение дается физраствору, ингаляции физраствора и амброксолу. Если это умеренное количество, то амброксолу и ацетилцистеину. На втором месте стоит карбоцистеин и ингаляции с гипертоническим раствором с амброксолом. Если большое количество мокроты, густая вязкая мокрота, это мукорегуляторы. Предпочтение дается карбоцистеину. Какие показания для назначения мукорегулирующей терапии? У нас в конце прошлого года вышел клинический протокол диагностики и лечения острых респираторно-вирусных инфекций. Показаниями к назначению мукорегулирующей терапии является интенсивный, малопродуктивный кашель, который ухудшает состояние пациента. Это трудноотделяемая мокрота гнойного характера, наличие у пациента хронического заболевания легких. И перечислены все те препараты, о которых мы с вами говорили. Амброксол, ацетилцистеин и карбоцистеин. Хочу обратить внимание, что в детской практике все препараты от кашля, в том числе перечисленные здесь, назначаются с 2-летнего возраста. В протоколе указывается дозировки препаратов, и средняя продолжительность приема это 7-10 дней. Если эффекта нет, это стоит обратиться за помощью. Для эффективной эвакуации мокроты на фоне приема мукоактивных препаратов хорошо добавить массаж грудной клетки, в том числе и постуральный. Есть работа, которая говорит о том, что у детей аллергиков, детей с высоким уровнем эозинофилов, иммуноглобулинов Е,
очень хорошо зарекомендовал себя антагонист лейкотриеновых рецепторов монтелукаст. Вот работа, которая показывает дети с хроническим кашлем, дети с постинфекционным кашлем после 3 недель приема монтелукаста практически кашель ликвидирован у 70% пациентов. Что важно? Кашель – это проблема. Кашель не может начаться вчера и закончиться сегодня. Это процесс очищения бронхиального дерева. И очень важно для каждого медицинского работника объяснять и рассказывать родителям о том, что они должны контролировать этот кашель. Если у него нет, кроме кашля, никаких других признаков болезни, то, соответственно, нужно сказать, что этот кашель может быть какое-то время, может быть до 2 месяцев, до 8 недель, но он должен уходить, он должен становиться реже. И это не повод обращаться за медицинской помощью. То есть, если родители будут понимать о том, что этот кашель не причиняет каких-то серьезных проблем или не является проявлением каких-то серьезных проблем, если нет никаких настораживающих симптомов, о которых тоже нужно сказать родителям, то нет необходимости повторных визитов к врачу, а лучше заняться ребенком респираторным уходом, дренажом, очищать бронхиальное дерево, делать зарядку и тем самым ускорить процесс очищения бронхиального дерева и уменьшить вероятность длительного течения кашля у ребенка. Я благодарю всех за внимание, желаю хорошего дня и крепкого здоровья. До свидания.